Зовут меня Георгий Михайлович, фамилия моя Николаенко. Я сценарист, режиссер, актер, композитор. У вас очень широкий спектр такой творческой деятельности. Все пришло разом или это как-то одно к другому присоединялось постепенно в жизни? Мне всегда интересно, вот как люди начинают развиваться полноценно, красиво и наполненно в разных ипостасях. Как это было у вас? Дело в том, что меня потянуло к бумаге, как бы еще, насколько я помню, в 7 классе. Я почему-то на уроке физики, тетрадочкой, я на последнем листе, я почему-то начал писать диалог. Вот двух людей. Да. А потом перерыв, звонок, все, и я это как бы и забыл. Значит, первую песню, и пою я с 1 класса. Я запевал, был солист хора и пел сольно. Ездил на олимпиады, даже получал призы. Как сольный. Такой вот был исполнитель, мальчик. да. Ну и так потом гитара, семиструнка тогда еще. Ну и под гитару я очень быстро освоил гитару. Причем так мне никто ничего не показывал, я смотрел. Вот на пляже. То есть вы в музыкальной школе не учились? Нигде, то есть вы самостоятельно, да, просто? Да. Ну, это потом уже, как выяснилось, у меня абсолютный гармонический слух. Вот природа одарила и... Но я этого не знал. Я это узнал уже потом. Ну, короче говоря, и вот так гитара, пение. Потом уже, когда поступил в ВГИК, на актерский факультет, я учился у Тамары Федоровны Макаровой и Сергея Герасимова. Да. Какая это курс... большая пара. У нас был курс серьезный. Это и Талгат Нимгатуллин, и Коля Еременко, и Вадик Спиридонов. Ну уж я не говорю 4 Наташи. Гвоздикова, Белохвостикова, Бондарчук и Ринбасарова. Ринбасарова, я думала, Гундарева еще. Нет, Гундарева, она училась в Щукинском училище. В Щукинском. А это в ГИК. Ну вот, Гундарева училась моей женой. Маленький мир. Да, мою жену тоже знают все. Весь Советский Союз, я думаю, вся Европа. Потому что все любят фильм «Свадьба в Малиновке». Так вот, эта молодая героиня, Ярынка, это моя жена, уже 45 лет. Я вас поздравляю. Это такое сейчас редкое явление, когда человек может сказать, мы вместе 45 лет. Да. Обычно 5 уже считают за большой юбилей. Первый срок 7. Если 7 прожили, то дальше уже будет как бы нормально. У вас артистическая семья получается. Так это ведь получается двойная сложность. Почему Два творческих человека. То есть мало того, к человеку как-то, да, вот нужно приспособиться, понять, найти какие-то важные компромиссы и так далее. А тут два артиста. Два скорпиона. Так может быть в этом разгадка? В этом, я считаю, в этом, да, замечательно. Но она, дело в том, что она у меня профессор, она учит в Щукинском училище артистов. И сейчас у нее тоже курс, уже 3-й курс. Она художественный руководитель. Вот. А я кино. Но мы вместе очень много с ней снимали, особенно сериалы. Она работала на сериалах. Она у меня много снимала. Я утром ленивый вставать. Я сова. Я могу до 3, до 4 там сидеть писать. Утром я не встану никогда. Если съемка, ну там кафе или ресторан какой-то, все. Вот она ехала и снимала. Сама. Понятно. То есть вы, можно сказать, взаимозаменяемые. Да. Здорово. Ну и вообще так, вся семья была вот в этом кино. И даже внук у меня снимался несколько раз. Вот как пока рос, потому что это я снимал на протяжении 14 лет сериалы. Один тоже там был, и вот он уже подрастал. Я специально писал сцену, он у меня снимался, потом опять подрастал. Ну, в общем, вот таким вот образом. Значит, дело в том, что я поступил на актерский.
Есть такой отдел самостоятельные отрывки. Это Так. вот Одна из дисциплин, да? это этап. Этап. Да. Так. Ага. И он в самом начале, в общем. И дело в том, что я сам написал как бы отрывок. И со своим сокурсником, Столей Переверзевым, я это дело сыграл. Поставил и сыграл в мастерской. Так. И Герасимов очень меня похвалил. Потом я сделал второй отрывок. Ну, это долго рассказать, но это вот из «Грозы», «Прощание Катерины и Бориса». Он дал задание всем режиссерам, у нас спаренная мастерская была, режиссеры и актеры. Вот он дал задание всем режиссерам, чтобы они поставили один и тот же отрывок. А Наташа Гвоздикова и Сашка Сныков, у них не было режиссера, я им помог. То есть, по сути, я им сделал отрывок. И когда они показали, самые последние они показывали, то Герасимов спросил: а кто режиссер, так сказать, последнего отрывка, сказал. Встала Наташа Гвоздикова и сказала: у нас не было режиссера, нам помогал Юра Николаенко. Молодец, Юра Николаенко, сказал он. И если бы Тамара Федоровна ему тут же сказала: он у нас он у нас артист, он у нас артист, он бы в 3 секунды меня тут же перевел бы с актерского на режиссерское. Ясно. Ну вот. Но я для себя тогда понял, что я буду режиссером. Мне это очень понравилось. Вы прям почувствовали вкус, да? Вот я почувствовал вкус. Да. Угу. А музыка это постоянно была со мной, и песни. И я в ВГИКе, когда учились, я написал там 3 или 4 песни. Колька Еременко покойный, это был мой самый близкий друг. Он и потом Талгат Нигматуллин, мы втроем. А он мне сказал: слушай, Хох, он меня зовут Хох. Так. Ты отнеси эту песню, мы получим деньги. Сказал он. Ну, так что это как бы параллельно все шло. Это как хобби было. И стихи. Я на 2-м курсе прочел первый рассказ на курсе. Или даже на 1-м курсе. Я сейчас даже подзабыл. Но ситуация была, у нас всегда была так. Вот мастера пришли, все. И я поднимаю руку. Он говорит: да, что? Я говорю: я написал рассказ. Ну что же, хоть это дело серьезное. Они тоже вставали, Так. шли за парты, а я выходил, садился за стол. Там стояла пепельница, такая банка из-под пленки, сигареты. Символично. Они курили все, да, тогда еще. Он говорит: Ташка, если будешь волноваться, кури. Но я понимал, что я никогда себе этого не позволю. Вот так я прочел первый рассказ. И было обсуждение. Очень такое серьезное, и понравился рассказ. Вот. Потом я начал писать повесть. И, короче, и вот так, я даже не могу понять, это участь на актерском, я вдруг начал писать. Если я закончил в ГИК в 71-м, то повесть первую я закончил в 72-м году. Как у вас параллельно, получается, развиваются творческие То есть, как бы, профессии, вот так, да. Ну и потом, так как я понял, что я буду режиссером, распределился в Алмату, работал на киностудии, Казахфильм, прошел там от младшего администратора до 2-го режиссера. Все, ну, то есть вот такая была у меня очень. И оттуда же я поступил на высшие курсы. Режиссерские. Высшие режиссерские, да. И после курсов я снял по своему сценарию фильм «Лошади». Это как диплом 2 части. 18 минут шел фильм. Показал его Герасимову. И он мне предложил сразу идти к нему в объединение киностудию Горького. Прекрасно. Прекрасно. Ну, здорово. У вас получается прям такой путь ваш. Вот бывает, да, человек зашел на свою дорогу, что называется, да, и вот и идет по прямой, хорошей, красивой, широкой дороге. Вот мне почему-то ваш рассказ вот такую ассоциацию создал. Я могу сказать, я потом, когда как бы думал об этом, дело в том, что Боженька мне помогал по самому крупному счету. Вот всякие там эти самые, там я пытался учиться в Киеве, да, был очень тяжелый год, я там терял сознание от голода.
вот такая вот была тяжелая ситуация. Потом он раз, и я поступаю в ВГИК, на актерский факультет, в лучшую мастерскую Союза. Лучшая. Да. Вот. Точно так же я потом там работал, тут работал, так работал, хоп, раз, и я поступаю на высшие режиссерские курсы к Мите Александровичу. Мастер. Это же мастер Да. мастеров. И я у него на экипаже, на первом, я у него работал ассистентом по комбинированным съемкам. Ого. То есть вот то, что в бедре там находится, Да. я и отдельный сценарий ему написал. Он поэтому меня и пригласил к себе работать уже на студии, на Мосфильме. Ну вот. И повезло уже третий раз, я считаю, вот по-крупному. Это когда я, то, что я рассказал, снял «Лошади». Это курсовая работа. Это не диплом, курсовая работа. Показал Герасимову. И он меня взял к себе. Он сказал: молодец, я за последние 10 лет более русской картины не видел, сказал он. Какая шикарная похвала. Да. И он взял меня к себе, и диплом я уже снимал на киностудии Горького. Как большой. Ну, уже диплом, такой, как профессионал, да? Ну, уже все, тогда было, да, 3 части, Всё. тоже по своему сценарию. Я все по своему сценарию снимал. И единственное, что это уже на студии я впервые встретился с понятием цензура. Так. Так что то, что я хотел снять, и курсы очень хотели, чтобы я это снял, на студии мне не дали снять. На студии. То есть, а потом вы притворили свои идеи в жизнь? Нет, и я этот сценарий я не мог его сделать. Потому что это, ну, во-первых, это 3 части. Потом я писал его на Зиновия Ефимовича Герта. Я все сценарии писал на артистов. На конкретных артистов, да, под вот них. Я там снимался «Фронт за линией фронта». Это вот в кадре я был все время Тихонов и Лапиков. Я первый сценарий написал на Лапикова. Но он по какой-то причине не смог, снялся Лёва Дуров. Лёва Дуров и 8 лошадей. Вот второй сценарий, вернее, диплом, я тоже написал на Лапикова. И он тоже не смог где-то чего-то или не захотел. Снялся Юрий Ильич Никулин. Ну, слушайте, ну тут даже и не сказать, кто, Да. кто лучше. Может быть, это как раз то, что должно было произойти, да? Да, таких уже людей сейчас нет и не будет никогда. Вот. Я не буду подробно рассказать, но это уникально, Да. если рассказать. Ну и все, и вот диплом, мне поставили 5 баллов. И предложили написать сценарий и снять полнометражный фильм «Мне молодому». Я только вот... Только выпустились. Да. Там все режиссеры маститые, которые ходили, все, там же зависть, так, это все, пауки в банке. Творческий мир. Да, но тем не менее, как бы, и так, и потом я у меня снялся Смоктуновский, Евстигнеев, это в первой картине. Но картину, вот цензура, меня заставили вырезать 300 метров полезных. Это очень много. И я еле-еле из корзины, чтобы был хотя бы минимальный полный метр, чтобы студия получила премию. Мы же все были завязаны премией студийной. Понятно. Ну вот. А потом я уже снял, шел 4-й год войны. Уже это у меня там... Кто у меня там? Люся Савельева, Саша Збруев, Коля Алялин, Колька Еременко, Лев Константинович Дуров. Он сказал: я твой талисман. Он же там Саша Денисов. Ну, в общем, такой уже был хороший. Получается, я вот слушаю вас, вы снимали просто самый цвет и самый свет нашего вот актерского, да, вот Олимпа нашего актерского. Получил, я стал лауреатом премии за лучшую военно-патриотическую картину года по опросу читателей журнала «Советский экран». Это была очень престижная премия. Мы получали с Сашей Збруевым «Доме кино». Я стал лауреатом. А потом я снял «Досье человека в Мерседесе». Тоже я написал сценарий. И уже там я был композитор. То есть вы писали музыку уже с детства? Или там вы пели, а музыка именно как композиция пришла когда? Это уже, я скажу так, где-то... Ведь чтобы писать музыку, ноты нужно уже Нет. знать.
Так, я молчу. Я не знаю тогда как. Ну, я до сих пор не знаю. И как же вы написали музыку? Просто на слух? Я написал музыку к 172 сериям. Так. Вот я снял 198 серий, Так. а к 172 написал музыку. И практически в каждой этой самой у меня была песня на мои стихи, я сам пел. Угу. То есть вы, наверное, напевали мелодию, а кто-то ее просто расшифровывал. Или я не понимаю, как написать музыку без нот. Или просто на инструменте. Есть самый первый мой дебют, это не мое было кино, а «Парашютисты». Вот там я написал базовую музыку из 7 песен, 5 из которых я спел сам в картине. Ага. Так вот, там у меня был аранжировщик Дима Атовмян. Значит, то, что касаемо темы, я ему играл на пианино. Угу. А то, что касаемо песен, я под гитару пел на кассету. Так. И он с кассеты, он слушал и делал песни. Ясно. А тему я просто играл ему. Ему главное что? Мелодия и гармония. Вот это самое главное. Ясно. Вот и все. Это был такой первый момент, дебют, можно сказать, когда вся базовая музыка была. И потом «Досечек в Мерседесе» я уже написал сам всю музыку. Тоже аранжировщик обязательно должен быть. Конечно. Вот. Конечно. Пишу, сейчас у меня Yamaha PSR 910, очень такой инструмент хороший. Угу. Вот. Продолжайте писать. Обязательно. А без этого никак. Я вот тут письменный стол, а здесь музыкальный инструмент. Вот я тут пишу сценарий, там еще что-то все. Надоедает. Я бросил это. Пересел в другое кресло, включил. Если дома кто-то есть, наушники. Если никого нет, я... И все. И вот, пожалуйста. Да. Так что в этом плане... Прекрасно. А вы говорите, вот цензура. Сейчас проще снимать все, что хочется? Вообще, как изменилась ситуация в кино по сравнению вот с теми прекрасными временами, потому что снимались, в общем-то, прекрасные фильмы, удивительные, шедевральные фильмы, потому что и актеры были, мне кажется, не чета сегодняшним, и режиссура сильная, и сценарии удивительные. Вам комфортно сейчас в мире кино? Ну, честно говоря, не совсем. Я когда... Вот мы «Дальнобойщики» когда сняли, там было комфортно, потому что там как бы я мог снимать то, что я хочу и как я хочу. То есть мы от сценария как бы не отходили далеко, но мы могли переписать диалог. У меня вообще даже при советской власти, я когда «Досечек в Мерседесе», у меня артисты Баталов, Адамайтис, Чурсина, этот самый Николаевич Крючков. Ну, то есть там... И я начал с того, что если кому-то из артистов не нравится текст, или он неудобный, или что-то, ради бога. То есть всегда можно что-то сделать. Своими словами скажите, просто от темы не отходить, от глобальной. А вот но маневрировать можно. Да. И я до сих пор придерживаюсь этого. Я отбирал актеров. Я первый режиссер на студии Горького, который начал снимать фильмы без кинопроб. То есть просто под актера идет фильм, да, и вам я уже... делал фотопробы. Так. Вот такие вот портреты. Я их выставлял. И я говорил, кого здесь пробовать из этих артистов? Ну, например, там Алялин, Збруев, Савельева, Еременко. Я говорю, вот кого из них? Да. Кого проверять на профпригодность, что называется. Ну да. И как бы первый раз те самые, ну, такие маститые, все наши. Замдиректора был Григорий Маркович Ремалис. Он говорит, вот Юра хочет снимать без кинопроб. Как вы? Ну как же, что мы там, все там говорили, что-то, все. А я сидел напротив один. Я защищал постановочный проект, так сказать, свой. Да. Ну и все, сказали, Ремалис говорит, Юра, ты что-то ответишь? Я встал и сказал, я считаю, что если режиссер делает кинопробы, то он не знает, что он хочет. И сел. Коротко. Была такая пауза, был такой шок. После этого я уже досье снимал без кинопроб.
фото. Мгм. Значит, «Спасенному рай» у меня Вия Артмана, дядя Жора Юматов, Андрюша Тулубеев, покойный, артисты. В первом этом фильме я снял в одной из главных ролей свою жену. Мгм. Именно это уже 4-й фильм был. Ну, неважно. И тоже портреты. Я говорю, кого пробовать? Мгм. Ну, в общем. А ну, вот. сейчас не так комфортно, да, вот в сегодняшних реалиях сериальных, что, там гонка такая, Сейчас, конвейер, во-первых, что? сейчас каналы диктуют абсолютно все. Мгм. Когда я начал снимать «Кодекс чести», я приехали мы с продюсером в Останкино, ну, на НТВ, к Мгм. генеральному продюсеру. Я тогда не знал, что это человек, с которым я вместе учился, мы жили в одном подъезде. Да, Сергей Леонидович Шумаков. Сейчас он генеральный директор канала «Культура». Так. А тогда, и вот он меня запускал с «Кодексом чести». Мгм. А у меня было 7 героев. И вот я Мгм. снял пробы, у меня было 2 семерки. 1 семерка и 2 семерка. Ну, я пришел, во-первых, ну, неважно, как мы встретились, я же не знал, что он такой. Ну, в общем, он посмотрел, говорит, классные пробы, все мне нравится. Я говорю, мне вот эта команда нравится. Он говорит, абсолютно согласен, одного взял отсюда вот так, трубача, у меня есть такой, Мгм. раз. Я говорю, все, не вопрос. Мгм. Дальше я сценарий, во-первых, я изменил название, потому что мне предложил Киасаян, старший, не Мгм. Тигран, а Мгм. Мгм. Давид. «Кодекс бесчестия» назывался. Я Ну, когда прочел, я пришел, я говорю, Давид, вы меня извините, ради бога, как это «Кодекс бесчестия»? Он говорит, мгм. а как? Я говорю, это «Кодекс чести». Мгм. Секунду он думал, говорит, утверждаю. Все. Мгм. Мгм. Вот так было, и все, и они не лезли в сценарий. Они не лезли, я снимал так, как я хочу. Я же плохо не хочу снять. Конечно. А сейчас уже последние кодексы. Там вообще был ужас, потому что сценарии были такие, что, ну, я сначала переписывал. Я переписывал, жена переписывала сценарий. Мгм. Нам еще приплачивали за это. Мгм. Но вот эта вот жадность, потому что нормальный сценарист, он нормально стоит. Да. А они брали каких-то молодых, платили им за серию там $1000. Мгм. И он лудил, как говорится. И вот Мгм. это все, и потом, а потом вообще такой был кошмар и ужас, что я просто был в шоке, и я сказал, у нас нет главного редактора. Ну, в общем, я человек такой прямой и честный. Ну, естественно, как бы на меня взъелись за это. Мгм. Вот. Ну, я не жалею. Я отработал на них 14 лет, на Мгм. студию 2В. Мгм. Они на мне заработали столько, на мне, Да, на вашей работе, да. что, ну, сейчас, к сожалению, ну вот цензура, понимаете, ну нельзя пускать на экран то, что я вижу сейчас. Это кошмар. Я согласна с вами. Это зависит от школы. Школа пропала. Мгм. Кто там учит, я не знаю. В ВГИК мне туда даже не хочется приходить, потому что я когда учился, у нас мастера были, ну я же не говорю там Герасимова, Макарова, Мгм. Таланкин, Белокуров, Бабочкин, значит, Столпер, Ром, Бибиков и Пыжова, Мгм. Таланкин. Ну это Это каждая фамилия. глыбы просто. Там как личность и как талант, это просто Да. книги писать о таких людях. Да. Вот это учили нас такие люди. Да. Сейчас в ВГИКе тот же самый Сережа Соловьев. Но он не приходит же к ним вообще никак. Ну, набирает, да, ну типа там придет. Это еще началось лет 20 тому назад, когда он начал там набирать. Там, потому что были студенты, которых я очень хорошо знал, Мгм. детей. Мгм. Они пошли туда, а год проучившись там, стали просить жену мою, Мгм.
что они хотят в Щукинское училище, потому что там нет никакой школы. И М. мы делали все для того, чтобы оттуда перевести их в Щукинское училище. И Мгм. делали, и помогали. И они заканчивали Щукинское училище и становились замечательными артистами. Мгм. Это уже 20 лет назад. А сейчас что? Я потом сейчас такое количество институтов каких-то, где преподают, там Непонятно тот же кто. Пашутин. Я хорошо очень его знаю, он у меня снимался. Ну как это можно учить детей? Мне предлагали курс Мгм. на высших режиссерских. Мгм. Я сказал, вы что, смеетесь? Я не могу, я не педагог. Мгм. Я не могу брать на себя такую ответственность. Я говорю, я могу прийти и рассказать, допустим, как снимать телевизионные фильмы, когда у тебя 3 камеры, 4 камеры. Я говорю, То мне есть это очень технический нравится. процесс сам, да, Вот вот это, я да, могу сам рассказать, процесс, да. поделиться, как разводить Мгм. мизансцену, Мгм. почему хорошо, когда 3 камеры, Мгм. а Мгм. 4 вообще классно и так далее. Мгм. Но брать на себя ответственность, преподавать, да вы Мгм. что? То есть все-таки это ведь отдельный талант, отдельный навык, да, какое-то мастерство именно донести информацию, а еще ведь донести нужно через себя, пропустив так, чтобы эта информация не навредила, да, то есть чтобы она взрастила что-то еще в Но человеке, я же должен в каждого в каждого причем, вложить да. Мгм. что-то Мгм. такое, чтобы это осталось у него на всю жизнь, и у него обо мне Мгм. осталась память на всю оставшуюся жизнь. Мгм. У меня Герасимов, ну это мой это мой отец, папа. Мгм. Мгм. Это будет всю жизнь. Мгм. Только у меня папа кровный был, а это мой духовный. Так, Да. точно такой же отец. Да. А там Арсена мамочка наша. Мгм. Поэтому то же самое с Шмидта. Ну, он уже как бы поменьше, Мгм. но все равно он вкладывал в нас и заставлял нас и писать, и работать. Не, он молодец в этом, но у него была целая программа. Мгм. Он ее, видно, сам отработал, сам придумал, да. Мгм. Но я, если честно, вот я бы сел, я бы тоже там, потому что 2 года. Мгм. Ну, понятно. Ну, там и актерские этюды надо было играть. И все, как мы, Мгм. хоть я и закончил актерский факультет, почему Даль ушел, не захотел. Мгм. Он поступил вместе с нами. Так, на режиссерский. Да. Да. И актеров нас было вот со всего курса, потому что тогда набирало 5 мастеров. Мгм. У нас было, наверное, человек 5-6 артистов профессиональных, которые закончили. Так. Но мы играли этюды, потому что положено, Мгм. по Да, программе. есть программа. А он нет, он фыркнул, Мгм. Даль. Мгм. Типа он великий артист, зачем ему это надо, все, и ушел. Мгм. Мгм. Ну, Мгм. ушел. Мгм. Хотя артист он замечательный. Да. Да. Ну вот, так что я бы сейчас, я не знаю, ну не цензуру, но какой-то барьер, чисто вот профессиональный, я бы все-таки ввел. Мгм. Да, сейчас этого нет совсем. Сейчас Никакого барьера. снимай, сейчас, во-первых, ОТК. Раньше, не дай бог, где-то не в фокусе, мягкий фокус. Пробивалась пленка, Мгм. все, ты должен был переснимать, да? Мгм. По звуку, не дай бог, где-то что-то не так, ты Мгм. должен был перезаписывать Мгм. весь звук и так Мгм. далее, и так далее. ОТК не пропускает. Сейчас я иногда смотрю, я знаю, я все знаю наизусть, Конечно. что это такое и что происходит. Значит, экономия денег, средств. Мгм. Вот они ставят микрофончики и пишут чистый звук. Мгм. Но чистый звук, самолет летит, шум города, шум Мгм. чего-то, Мгм. ветер, просто Да. элементарный ветер. И еще по фону все время звучит музыка. Вот есть такие сериалы, идет какая-то сцена, эпизод огромный, а там все время звучит музыка. Все это отвлекает, и все это как. Да это раздражает Да. уже. Я и переключаюсь. Мгм. Я уж не говорю про мыло. У нас нет очень мало сериалов, где есть операторская работа. Мгм. Ну, просто очень мало. Мгм. Мы снимали, у каждого был оператор, даже вот «Коды счастья» я снимал, Мгм. «Закон и порядок». У меня был оператор, ну, первых особенно, вот, Володя Панков. Он просто шикарный оператор. То есть раньше качественным должно было быть все. Все.
все параметры фильма, Всё. произведения, они должны быть на 100%. Да. А сейчас, собственно, Сейчас вообще не важно. канал, а они пускают ночью. Мгм. Вот я иногда, вот, я даже вот сегодня, ну как вот, я проснулся в 3 часа ночи. Мгм. Все, и спать не могу, это уже старость. Я так понимаю. У меня тоже так бывает. Я включил телевизор, смотрю какой-то сериал. Ну, ужасающий. Nочью, но он идет. Мгм. Потому что им надо прокрутить. Они деньги вложили, Мгм. они свои деньги отмыли. Мгм. Это же все только в это упирается. Ну, то есть ведь получается, что если раньше каждое произведение искусства, будь то это музыка, кино, театр, все-таки несло что-то, что должно было упасть зернами в людей, да? Ну, это обязательно. Зернами смысла, какого-то понимания, осознания, там, воспитания, образования, чего-то такого важного, да, для личности, то сейчас это просто вычеркнуто как задача. Так получается? Ну, как вам сказать, просто сама по себе тематика, любой включаешь, то ребенка украли, киднеппинг, кто ищет флешку, то диск из-за диска убивают, то самый близкий человек, друг, предает за деньги, хочет отобрать бизнес. Ага. Жена, значит, якобы не любит или любит, не любит, идет с этим, все одно и то же. Одно и то же. Вот я включаю, Мгм. как только раз открывается машина, ребенка хоп, жена, хоп, раз, то есть мать, хоп, уехали. То есть все Я уже сюжетные линии переключаюсь. просто уже Я уже не смотрю. да, одно и то же из сериала в Да. сериал. Это просто и никто. Самое страшное, на мой взгляд, что государство абсолютно не обращает на это никакого внимания. Хочу заметить, что для того, чтобы нация в целом сделала один виток в развитии, нужно 25 лет. Мгм. А для того, чтобы опустить, достаточно 5. Мы опускаем уже 25 лет. Ой-ой-ой, да. Поэтому они вырастают, они не знают, кто такой Сталин, кто такой Ленин, они не знают, кто такой Жуков, что это за Сталинградская битва. А тут еще помогают наши пятая колонна, которая внутри, которая все старается, чтобы нам сознание вот это размыть полностью. Ну, не нам, мне-то, Ну, понятно. извините, Да, а молодому детям, поколению. молодежи, да. Поэтому, а государство... Но как бы, выход есть какой-то? Ну, то есть, если уже 25 лет идет, собственно, понижение всего там, да, и значит, воспитание, образование. Должна быть определенная, должно быть, на мой взгляд, определенное обращение президента к работникам культуры вот в этом плане. Мгм. И усилить технический контроль над выходящей продукцией. Вот нужно 2 вещи. Ну, кто же это будет делать сейчас? Все Путин. несутся за деньгами.